это называется вездеход или снегоболотоход? Ну, мы называем вездеход шерп. По документам это снегоболотоход. Вездеход шерп. Снегоболотоход шерп. Сейчас мы попробуем на нем прокатиться. А тут не надо привязываться ремнем. Нет, достаточно за ручку держаться. За ручку держаться, да? Ну хорошо. Ну что, поехали? Скорость, я так понимаю, у него поменьше, чем у того бобра, на котором мы сейчас ездили, да? Ну, не ездил на бобре, не знаю, какой скорость. Ну, гоняет, конечно, быстро. Гоняет. Но у вас идет помягче. Помягче. В чем вопрос гонять? Ну, вот мы гоним. А вы через ручей проезжали? Ручей? Я пока тут не видел ручеев. Чего? Вот сейчас влево. Влево сейчас. Ну, типа ручей это. Не знаю, у меня тут маршрутик такой небольшой накатан. Туда вниз не поедете, вот, чтобы это, проехать ручеёк? А, это ручеёк? Да. Заедет он ветку? Ого! Ого! Какой примерно крутизны подъем, не знаете? Я имел в виду ручеёк. А, ручеёк. Да, да. Или это речка, по-вашему? А мне это просто... Ни о чем. Лужа. Лужа какая-то. Ого! Я тут каждый круг еду, поэтому ничего нового я не придумываю. А я-то хочу просто вас снять. Ну, просто потом, сейчас, когда с следующими людьми поеду, вы стоите, поснимаете. А, ну мы вместе садимся, я просто там выйду, да? А вы тут прокатитесь. Ага. С народу очень много желающих. Ага, я понял. Базировать отдельно нет времени. Ого, ого. Вот это мне нравится. Вот это мне нравится. Вот это драйв. Оттуда, да?
нравится, да, вот это? Так, тоже. А он проходит по болоту, да? Шерм, он везде проходит. Везде? Какой? На 90 градусов уже не поднимется он. Ну, если до метра, да, вы сказали, да? Ничего не поднимется. Ничего не поднимет, правильно. Да. А у него какая-то подвеска есть, кроме самих шин? Все шины соединены в один объем очень большим сечением. Я понял, но там рессора, ничего нет такого, да? Там? Колеса жесткие. То есть за счет только чистого. За счет того, что давление. Давление, да. Да, да, да. Понял, понял. Прошел, шеф, молодец. Ну-ка, так, как тут открывать ее? Это вниз. Так. И выпрыгиваем отсюда. Опа. Опа. Вот, собственно, на таком мы и прокатились, шерпе.